Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Позиція в рамках обговорення законодавчих ініціатив парламентарів. Сьогодні до нашої студії ми запросили народного депутата України, члена комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Вадима Нестеренка. Вадим Григорович, я вас вітаю. Добрий день. весна. Це відповідальна пора для селян, для аграріїв. Ми знаємо, що ця весна для країни є дуже складною, зокрема в економічному плані. Як би ви охарактеризували ситуацію в агропромисловому комплексі? Добрый день еще раз всем. Сегодня действительно у нас происходит весенняя полевая кампания на селе. Я вообще избирался 38-го избирательного округа, который на две трети состоит из аграрных районов. область, на область, Новомосковск, на Московский, Магдалиновский, Юрьевский район. И представляю, прежде всего, и шел в парламент, прежде всего, с вопросами, связанными с моей профессиональной деятельностью. Это отстаивание интереса АПК сельскохозяйственных производителей, перерабатывающих отраслей, в которые я, собственно говоря, и разбираюсь. Сегодня, вы знаете, у нас на календаре уже там конец апреля, но аграрии практически еще до сих пор не вошли, не раскрутили полный комплекс весенних полевых работ. Почему? Это связано с очередной неординарной весной, которая сегодня есть, затяжные дожди на нашей территории, по всей территории Украины. Вы, наверное, самые погодные, Сам, да, погодные условия сегодня, затяжные дожди. То есть мы привыкли к засухам, мы привыкли в последнее время к отсутствию влаги, и сейчас э, ситуация ну, поменялась в эту сторону э, ну, обратным образом. Вот, и сегодня перед оградами стоит большая проблема за короткий срок, а как правило в нашей зоне мы заканчиваем посев к 9 мая. За короткий срок сделать все полевые работы, все посеять, внести все гербициды, внести все удобрения. Это большая нагрузка нам предстоит, мы ждем погодных условий, пока на сегодняшний день их погодных условий нет. Что же касается общей ситуации в аграрно-промышленном комплексе, то сегодня и проблемные вопросы, которые сегодня стоят в отрасли, это, на мой взгляд, прежде всего это выравнивание конкурентоспособности насилия. То есть на сегодняшний день у нас есть легальные сельхозпроизводители и есть так называемые э, односидники, некоторые из которых, немногоя часть, они реально занимаются э, производ, сельскохозяйственным производством, э, а есть, которые нелегально берут по его аренду, и на сегодняшний день э, уровень налогообложения их настолько низкий, что происходит э, реальный переток от легального производителя к нелегальным. И в связи с этим устанавливается, на мой взгляд, низкая конкурентная способность населения. Це проблема цього року чи це вже давня проблема? Проблема зв'язана з реформуванням, земельним реформуванням, яке у нас произойшла починаючи начиная з 99-го года. когда мы разделили землю на пои, когда пои э, привели земельные э, пои в государственные акты, и сегодня мы имеем массу проблем, которые нам ну, переходили с год и наследство сегодня нам достались. Это отсутствие целостных массивов, разбитые площади, это э, отсутствие так называемых, как у нас говорят, базовых хозяйств на селе, ко на которых собственно держалась социальная сфера, да, социальная сфера держалась в том числе на финансировании базовых хозяйств. І от ця проблема сьогодні приводить к тому, що сіла і соціальних інфраструктура практично приходить в полной повної недієспособності. А які ваші очікування на цьогорічну кампанію і взагалі, які очікування від збору врожаю, рекордів в годі чекати? Чи може бути ситуація як минулого року? З Божою помістю перезимували практично весь азими клин пшениці. То есть мы рассчитываем на то, что по ранним зерновым у нас будет а, а, позитивная динамика в росте по, во, ну, по валовому производству. Что касается поздних культур, технических культур, кукурузы, подсолнечника, ничего невозможно сказать. Все зависит от поводных условий. И еще раз повторюсь, мы не приступали к проведению посевной кампании. И с другими еще у нас есть проблемами, ну или как бы новшествами этого года. Знаете, что сильно изменилась ценовая политика на ресурсной составляющей, она вызвана прежде всего изменением, ну, сумасшедшим изменением курса доллара, с 8 он поменялся там. 22, 25, он колебается. Основная масса позиций ресурсных, такие как минеральные удобрения, такие как ГСМ, такие как семена, все привязаны к валютной к валютному курсу. И практически посевная компания этого года выросла в три Раза в гривенном эквиваленте. И ее стоимость. плюс накладається проблема того, що проблема у нас є велика в банківській сфері, банківська сфера сьогодні практично не кредитує сільське господарство, і поэтому муселяни ну, по суті залишились самими собою для рішення, ну, прирешення цих проблем, і у кого остались оборотні средства собственные, да, от вони на них тільки сьогодні практично муто розраховують. Ви згадали про нерівні умови для аграріїв, наскільки тут великою є корупція складова? складовом? Ми бачили останні гучні корупційні скандали загалом по країні. У вашей сфере, насколько великими есть теневые схемы. Смотрите, одним из моих законопроектов, который я подал, он не единственный на эту тему, является проект, который э, предусматривает передачу управления землями, э, которые находятся за пределами населенных пунктов, из э, органов центральных, центральных органов управления, такими как было Государственное земельное агентство, а сегодня будет являться ГОЗемель, земель кадастр э, обратно к территориальным громадам в том или ином виде. Мы на сегодня имеем массу примеров, когда чиновники государственной ну, земельной инспекции, государственное земельное агентство принимают в каком-то своем одностороннем порядке какие-то решения о передаче земель, находящихся на территории советских советов, каким-то непонятным физическим лицам, безусловно, на мой взгляд, с наличием этой так называемой коррупционной составляющей. Вы это что землей мают, мают, распоряжаться выключено местные громады? Смотрите, сегодня идет сумасшедшая по вопросу дискуссии, дебаты. Есть отдельные представители, которые считают, что коррупция есть на местном уровне, другие считают, что коррупция есть на уровне государственного земельного агентства или земельного кадастра. Я считаю все-таки, что если не брать, допустим, узкие примеры, связанные с поселками и населенные пункты расположены вокруг больших городов, например, в Киеве, да, где тоже постоянно идут громкие коррупционные скандалы с участием представителей местных органов власти. Вот если взять в общем, в общем загале, то сельские советы на местах гораздо более эффективнее будут распоряжаться землей, потому что они заинтересованы, в том числе в содержании своей социальной инфраструктуры. Только, я не знаю, допустим, местных депутатов сельских советов, ни одного практически, который не проживает на территории данного сельсовета. Они вряд ли будут ну, думать о том, как бы продать там кому-то, какому-то в черную, по коррупционной, с коррупционной составляющей В рамках децентрализации вы имеете на увазе в первую очередь земли сельско-господарского призначения, чи загалом все Я землею? имею в виду все земли, в том числе сельскохозяйственного призначения. У нас есть еще проблемы, когда земля отошла введение введения местной громады есть и такие вопросы, как связанные с водными ресурсами, такие вопросы, как связанные с лесопосадками, с лицами. Вот, например, даже там ну, банально там раньше э, селенин приходил в сельский совет, был, брал разрешение на вырубку э, лесопосадки ну, сухостоя для того, чтобы протопить свой дом, сегодня он э, это разрешение брать в сельсовете не может, потому что земля отведена, выведена за пределы Ну, а об'яснити голова это, это не може зрозуміти. Він прийшов в сельсовет, як обычно, вопрос элементарнейший, а глава говорит, совітує, не немає компетенції. Я так розумію, ви говорите про законопроект вашого авторства 23-22 щодо децентралізації земельних відносин. Що конкретно, які кроки пропонуються цим законопроєктом? Значит, еще раз говорю, что основная задача это передача полномочий по распределению земель, которые остались нераспоеванных за пределами сельских советов, передача в компетенцию местным органам власти. Это районным советам, сельским советам, то есть тем органам. Постепенная передача для того, чтобы местная громада принимала решение в э, определении позиций там, выделения земли ну, туда, в, ну, в том или ином направлении. Пример еще один приведу. Городного Московск. Жители, проживающие на территории одного из жилмассивов, жаловались мне на тему, что вот рядом стоящий там пляж, куда они ходили к реке Самара на отдых, да, перед ним земельный участок, кто-то, ну, то есть земельное агентство, кому-то выделило, непонятно для чего, там собирается строить, непонятно что, и теперь, то есть громада как таковая была, ну, отрезана от принятия решения, там, никаких там общественных слушаний не проводилось, потому что от нее никаких, ну, никакого от нее решения не требовалось. Еще один пример, очень интересный, у нас есть в Мадалиновском районе, несколько населенных пунктов, в котором происходит основная добыча углеводородов в, на нашей территории. Когда я приехал в этот населенный пункт, ну я вам скажу, картина ужасная. Если бы громада и земли, находящиеся за пределами, имела отношение, к, в том числе, и к выдаче разрешений там, на проведение работ по добыче, то, допустим, в любой другой стране ну, село бы это жило, знаете, как в сказке. Сегодня, к сожалению... Анут жалке существование, не может, ну, нічого получить для розвитку своєї інфраструктури, і поэтому це ну, не совсем справедливо. До речі, у пояснювальній записці говориться про соціальні проблеми, які прийняття цього законопроекту дозволить вирішити на місцях, куди саме можуть спрямуватися додаткові кошти, які проблеми можуть бути вирішені. Ну знаєте, проблем селі мало і вони мають характер наростаючий сама. социальная вот эта база она стареет, приходит негодность. Это и, и, и постоянные просьбы, к которым обращаются избирательные участки этой школы, и разберегающие технологии, это и окна, и двери пластиковые, это и фельдшерские, акушерские пункты, это и дороги местного значения. Это ну, масса вопросов, которые сегодня требуют на селе финансирования. Единственным способом, который я вижу, Для рішення цієї проблеми це от іменно перерозпределення, влияння громади на землю, знаходячися за переділені зелених пунктів, ну і в тому числі наведення порядку в нового обладнання кожного гектара землі, яка участвует в агропромисловому правості. А якщо говорити про э, додаткові надходження до державного бюджету, від у цих цінових схем від їх існування, скільки недоотримує державний бюджет? Предварительно, когда в прошлом году, знаете, что в декабре Новая Верховная Рада прошлого года приступила к своим обязанностям после выборов, и в короткий срок мы принимали новый налоговый кодекс, новый э, бюджет принимали на э, текущий 2015 год, и я э, с группой наших аграриев мы пытались доказать э, Министерству финансов нашу позицию, где мы можем найти дополнительные деньги именно в налогообложении так называемого вот этого нелегального, на мой взгляд, нелегального ведения агропромышленного комплекса в а это где-то от 40 до 50 процентов в зависимости от населенного пункта. Но, к огромному сожалению, мы получили лишь только увеличение налоговой нагрузки на легальных производителей. Мы боролись там, и в коалиционном годе это было записано, о том, чтобы сохранилась существующая система налогообложения, и фиксированного налога, и льгот по НДС. К сожалению, Удалось, но слегка Тоже фиксированный налог неожиданно для нас был изменен и был поднят в 21 раз. В 21 раз думайте налог на гектар новым налоговым кодексом подняли для легальных для легальных. Соответственно, сделали еще больший разрыв и экономическую мотивацию переходить людям туда, в сторону нелегальных, поскольку нелегальные, он не платит налоги, имеют возможность заплатить больше налогов. Ну, то порож... есть они больших... себе, себе большее количество пайщиков и тем самым разваливает окончательно крупнотоварное производство. Среди депутатского корпуса, я капит ваших инициатив. Еще раз подчеркну, что в той или ином виде эти же законопроекты ну, не такие же, не такие же законодательные инициативы, они сегодня в различных законах рассматриваются. Вот у нас на комитете, я считаю, что практически полностью комитет ну, состоит из профессионалов, довольно людей, которые прошли, уже имеют определенный опыт, то есть поддержки, все понимают проблематику и все практически основная масса людей поддерживает Яке ваше ставлення до це сьогодні? Це питання не сьогоднішнього часу, але взагалі до питання продажу земель сільськогосподарського призначення? Ну, ну дивіться, Рано чи пізно ми повинні продажу землі і ринок землі запустити. Вопрос надо ответить на основной вопрос. Зачем да, и для кого мы это делаем? Тобто, яка мета? Да, наша ціль? От, яка наша ціль? Що ми хотіли добутися? Сегодня, если вот мы хотим, например, просто запустить рынок земли, для чего? Для, если это кто, кто покупатель? Вот будем смотреть на того, кто потенциальный покупатель. То есть это либо э, иностранные корпорации, которые имеют возможность там, нарисовать свою валюту и прийти и скупить эту землю, да? либо производитель, работающий на этой земле. За счет чего производитель, работающий на этой земле, может э, покупать эту землю? Да? Только за счет собственных средств, за счет вымывания денег из своей оборотной, из-за своих оборотных средств. Да? То есть, например, если мне завтра э, скажут, или ты, или кто-то, я буду покупать эту землю, вымывая деньги из оборотных средств, то есть, соответственно, я буду минусовать эти деньги с из, из технологии по выращиванию, соответственно, я получу получу уменьшение падения, увеличение себестоимости продукции, повышение цены на, на конечную продукцию. То есть, вот просто надо ответить на основной вопрос, зачем это нужно. Что, какую цель мы преследуем? И сегодня, Пре... может быть, умовы не очень приятные да, для такого кроку. Ну, еще раз говорю, смотрите, Основная масса земли распоевана. То есть, бюджет, чтобы с этого получил что-то. Ну, плохо понимаю. Получили селяне? Возможно, да. Вопрос только, э, еще раз говорю, что мы получим на выходе. Если мы хотим получить приход, э, ну, с какой-то степенью отлагательности иностранных крупных компаний, которые скупят эту землю, это одна задача. Да, если мы хотим какие-то другую цель перед собой ставим, это другая задача. Озвучим задачи, под нее будем подстраивать механизм. Не лише земельним питанням присвячуєте ви свою роботу. Ми знаємо, що на Сході України є дуже складна ситуація. Що змусило вас звернути увагу на процес мобілізації? Дійсно, сьогодні Дніпропетровська область знаходиться на границі конфлікту, який відбувається на Донбасі. І непосередньо від моєї збирательного округу, ну, якихось 200 кілометрів до Донбасу, зоны столкновения, и, конечно, конечно, безусловно, проблема мира на Востоке больше всего интересует, в том числе, и моих избирателей. Мой законопроект, связанный с изменением закона мобилизации, возник из следующей проблемы. Сегодня военкоматы и система мобилизации, ну, мы все понимаем, что Украина не была готова к войне. И, соответственно, не готовилась не только в военно-техническом плане, но и в том числе в законах, связанных с мобилизацией. Но мы сегодня действуем по старым законам, которые еще там работали при Советском Союзе там, во времена Великой войны. Ну, и, как, может быть, не были разрахованы на ситуацию. Когда вся, все, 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 все производство, все имущество было государственным. Государство принимало решение, какие именно кто и кого и когда бронировать, кто нужен, кто не нужен, для каких целей там, и так далее. Сегодня основная масса предприятий находится в частной собственности. И поэтому, ну, как государство может определить, кто конкретно на экономически работающем предприятии, там, и кого надо мобилизировать, кого нет. В связи с этим возникла следующая идея, что, допустим, люди, которые работают на экономически активных предприятиях, а такие у нас еще, слава богу, остались, да, э, э, предприятие имеет право э, забронировать себе нужного специалиста, уплатив так называемую мобилизационный, э, мобилизационный, мм, мобилизационную плату. Да. Мы ее назвали в законопроекте компенсация, мобилизационная компенсация. Это разовая какая-то компенсация? Э -э -э Смотрите, я вот сейчас вот мы давайте вот обговорим саму идею, а да, потом уже механизмы там уже какие-то разовые, ежегодные, еже какое-то периодное это уже обсуждаемый сам принцип. То есть, например, в законопроекте прописано, когда ну, военком приходит на предприятие активное. Да, собирают они комиссию, в, туда входят руководители предприятия, определяют перечень основных ключевых людей, как, без которых производство завтра остановится, и заменить их неким. Это стосуется державных, до предприятий? Это всех форм собственности, прежде всего не государственных, потому что государственное может само себе решить, там, там, допустим, вот этого или вот этого специалиста мы, мы не, мы не, не мобилизируем, потому что без него, к примеру, там, мы не сможем собирать так. Да? Вот, главный инженер предприятия, мы не мобилизируем, главный технолог или сварщик. То есть вот, не государственное предприятие, кто у них будет определять, значит, кого мобилизировать, кого нет. Но это же предприятие, мы же должны думать при мобилизации не только за пополнение человеческим ресурсом армии, но мы должны думать о экономической составляющей. Что такое любая война? Война это деньги, которые нужно зарабатывать, прежде всего экономически. То в вашем больше эффективно выкрустовывать людский ресурс, там, где он потребен. Смотрите, сегодня происходит принцип какой? Не секрет, что люди, имеющие финансовые возможности, как-то решают вопрос уклонения от мобилизации. Иногда. Да? То есть находятся какие-то посредники, которые осуществляют какие-то услуги, связанные с тем, чтобы там, человек, имеющий возможности, не попал там, в какую-то очередную волну мобилизации. То есть я, мы своим законопроектом предлагаем это дело узаконить, то есть чтобы, но только для экономически активных предприятий, еще раз говорю, нужных им специалистов, путем внесения компенсаций мобилизационной, оставляют его у себя на производстве и таким образом сохраняют э, конкурентоспособность своего предприятия на, на рынке. То есть э, если, например, предприятие находится в состоянии банкротства или это какое-то фиктивное левое предприятие, такие, э, ну, он не попадает под, под действие данного законопроекта. А в этом случае мы и производство сохраняем, и, и деньги в бюджет дополнительно поступаем. Я, э, опять же, дискуссионный вопрос о сумме, которую нужно заплатить, вот мы, например, ставили сумму там в районе... 50 миллиардных окладов это примерно там, 50 тысяч гривен. Почему такая сумма? Для того, если сделать ее, допустим, больше, то опять станет выгодно пользоваться теми услугами, которые сегодня есть. Да? Неофициально, если сделать ее меньше, это придет к тому, что каждое предприятие всех подряд, ну, весь свой список э, забронирует, и, и они не попадут по закону мобилизации. Сумма, которая, на мой взгляд, плюс-минус позволит ключевых, ключевых специалистов, которые нужны предприятию, сохранить на производстве. Так ваша увага до питания мобилизации означает, что сегодняшняя хвиля не остання до вирішення конфликта на Донбассе? Э, знаете, Верховной Раді очень сложный процесс продвижения... Э, вообще законопроекта, вот его э, внесение до реализации, когда мы вносили этот законопроект, была, как раз, четвертая мобилизация, мы столкнулись с проблемой, что э, основные специалистов, многих специалистов, которые участвуют, в том числе внесении полевой компании, начали призывать, и, и реальная была проблема, что не с кем будет выходить в поле, да, и отсюда возникла эта идея, которая Потом получила какие-то отзывы, к нам примкнули там другие сферы промышленности, связь, те, которые тоже самое разделяют эту мысль, что надо сохранять экономическую активность предприятия. Отсюда возникла идея, она движется пока. Это ничего не означает, я надеюсь, что минские соглашения, подписанные президентом нашим, Петром Алексеевичем Порошенко, все-таки начнут действовать в полной мере, но, но так или иначе, хочешь мира, готовься к войне. Окрім згаданих о, вами питань, які ще пріоритети в вашій роботі на найближчий майбутнє? Сегодня основные вопросом, которым я посвящаю свое время, это работа в Аграрном комитете, вопросы, связаны, конечно же, с развитием и поддержанием уровня развития сельскохозяйственного производства. И это основные вопросы, которыми я занимаюсь. Я человек практически, и вот очень тяжело, я, плохо себя ощущаю, когда постоянно идут вопросы, связанные там с, с лозунгами, с популизмом, с политиканством. И, ну, людям, людям из реального сектора очень тяжело в этом. Поля себе знаходити, поэтому я больше з приверженець чітких економічних законів з конкретним результатом. Будемо сподіватися, що практики буде більше ніж лозунгів. Дякую вам і за це. мені так пасіба глядачам. Нагадую, що гостем студії був член комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Народний депутат України Вадим Нестеренко. Залишайтеся на парламентському і далі.